Очень сильная женщина и прекрасно держится. The state of health also, uh, of course, uh, does not help, and therefore it is um, understandable that she is in a very uh, disturbed uh, emotional situation. But she is also a strong woman, and therefore uh, we could see that this strength is still very, very much present. Это все объясняет ее достаточно напряженное эмоциональное состояние, но помимо всего прочего она очень сильная женщина и прекрасно держится. Скажите, пожалуйста, вы получили ответы на те вопросы, которые у вас были, из-за которых вы хотели встретиться с you mean from Yulia Vladimirovna. Она в достаточно таком напряженном эмоциональном состоянии. Тот факт, что они не зарегистрированы, относится к тому, что... Объясняет то, почему они в тюрьме. Скажите, пожалуйста, ну вот, с вашей точки зрения, в каком настроении, эмоциональном состоянии находится Украина? То есть грязная диктатура Януковича засадила Юлию Тимошенко в тюрьму. Раз она один раз преступно и незаконно сфабрикованно возбудила уголовное дело в адрес Юлии Тимошенко, оппозиционного лидера Украины, то она и дальше по инерции будет возбуждать, чтобы любым путем... В, в Украине не было оппозиции в лице Юлии Тимошенко и ее, ее сторонников. Дальше что возбуждать одно за одним дело, чтобы всячески не дать ей, так сказать, возможности оправдать, оправдать себя, сказать, что она ни в чем не виновата, что это дешевая репрессия диктатора Януковича, злодея и бандита, который очень сильно завидовал Илюте Машинке, ее рейтингу, ее росту и так далее. Его президентом Украины Януковича сделала Россия и американские партнеры России по оружию, которые оружие поставляют в Афганистан чтобы убивать афганский народ. И теперь они, э, это все заговор был против Юлии Тимошенко со стороны Соединенных Штатов Америки, Израиля и России. Теперь они за это будут отвечать все вместе. Кто бы в этом сомневался? Конечно, well, она в достаточно таком напряженном эмоциональном состоянии, ну это и понятно, потому что она около года находится в тюрьме. Сейчас открыли еще одно новое криминальное дело против нее. И, ко всему прочему, ну, дела открываются и продолжают открываться. And state of also, of course, uh... Диктатура прессует Юлию Тимошенко. Дела они открывают, хотят дальше ее. На нее 100 дел открыть уголовных не знает уже к чему привязаться и каждый раз фабрикует новые уголовные дела на Юлю Тимошенко. Грязная диктаторская коррупция Януковича. Говорит правозащитник из России Руслан Бровкин. Позор России, позор России, позор Израилю, позор United States и позор Януковичу, бандиту, который участвует в этом заговоре против Юлии Тимошенко. Да, какой позор. А это вот это, знаете, кто это такой? Вот этот приехал. И это статист. Статисты приехали из Канады, из других стран, из Германии. Они просто видимость создают, что они якобы действуют в интересах прав человека на Украине. На самом деле они работают по приказу Соединенных Штатов Америки, United States. Занимаются просто, так сказать... Работает такой, ну, как журналисты, типа освещают новости. То есть от них э, толку никакого. Только бла-бла-бла. И все. И они какие-то сан... угрожают какими то санкциями, а потом э, дальше начинают сотрудничать с диктатурой Януковича. Так же, как Америка сотрудничает с диктатурой Путина. То есть это все показуха дешевая. Она будет распространяться на все годы, пока Юлия Тимошенко будет находиться в тюрьме. Просто дешевым пиаром занимаются.